Добрый день, уважаемые коллеги. На самом деле текст моего доклада несколько изменили. Я изначально хотел выступить, с, как обычно, со скучным докладом, как я умею. Я подобрал интересные дела, подобрал статистику, подобрал, как это происходит в других странах, но меня на идею этого доклада натолкнула одна небольшая заметка, которую я сделал практически случайно, поделился определенным наблюдением. И оно, и это вылилось в очень серьезную дискуссию Именно поэтому я посчитал для себя возможным представить вам доклад, который касается анализа способов защиты авторских прав, но на конкретном примере, на примере индустрии пикантного видео. Почему именно на ней? На сегодняшний день то, что происходит в индустрии авторских прав, оно запряжено с огромным накалом страстей. Новые законы сопровождаются часто скандалами. Причем это не только украинская прерогатива. Просто я нашел слайд из украинского парламента, он крайне популярный. Тоже, например, СОПА в Штатах была отменена после серьезного скандала. В частности... Очень много тезисов от правообладателей сторонников жесткой защиты авторских прав заключается в том, что если авторское право не будет иметь надлежащей защиты, то мы не будем получать фильмов, мы не будем получать музыки, книг, что все это придет в упадок. Я решил проверить, насколько это действительно так. В частности, индустрия спорта, ну, зрелища, которое легко посчитать, я брал не все авторские права, она зарабатывает приблизительно 3000 долларов в секунду в Соединенных Штатах Америки. А, то есть в секунду смотрят те или иные спортивные мероприятия, которые попадают так или иначе под понятие авторского права, порядка 28 тысяч. А, теперь, что касается индустрии порно, ну я позволю себе снять табу на, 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 на время этого доклада на это слово, а, там крутятся порядка 2,8 миллиарда долларов в год. А, точнее, в ми, а в мире 7 миллиардов долларов. А что это означает? Что несмотря на отсутствие лоббистских законов, в этой индустрии есть деньги. Я позволил себе проанализировать и не нашел ни одного случая, где бы режиссеры этих пикантных фильмов умерли от голода или так или иначе были бы в числе нуждающихся. А ведь на самом деле зачастую лоббизм тех или иных законов по ужесточению копирайта, он сопряжен о историях о авторах, которым нечего есть. Но, тем не менее, мы можем увидеть, что индустрия порно не обладает таким, такой возможностью, как блокировать сайты. Нет ни одного сайта, который бы был заблокирован, потому что там было перекопировано пикантное видео. За нелегальное скачивание таких видео не сажают в тюрьму правообладатели. в определенных странах это нелегально это нелегальный контент безусловно у нас, но тем не менее сами правообладатели не используют этот инструмент для защиты своих интересов. при этом напомню, что они умудряются зарабатывать. вот я попытался проанализировать как это у них получается и насколько действительно индустрия может жить без подобной защиты. Я пришел к выводу, что все дело просто в специфическом и адаптированном под рынок механизме распространения контента и построения отношений с пользователем. Ну, позволимся этот, здесь полностью применить аналогию, поскольку видео, оно, если убрать моральный аспект, оно подчиняется абсолютно тем же законам рынка, что и все остальное видео, клипы, фильмы, музыка в том числе. Значит, какие можно увидеть основные закономерности? Первое. Большое количество бесплатного контента. То его роль на самом деле это не уходит впустую, и это не является зачастую бесплатный контент является фактически приманкой для того, чтобы заставить человека воспользоваться дальнейшими дополнительными услугами или перейти в премиум-сегмент. Широко используется модель подписки. Должен с сожалением констатировать, что мое небольшое исследование показало, что на сегодняшний день дисбаланс возможностей защиты своих интересов привел к тому, что стоимость скачивания одной песни равносильно подписке на какой-то абсолютно неприличный ресурс. Это свидетельство о том, что лишенные государственной поддержки, лишенные милицейской защиты, правообладатели вынуждены идти на встречу рынку и усиливать возможности подписки. Затем постоянно идет снижение цены, то есть идет нарезка минимальных продуктов для того, чтобы пользователь мог за минимальную цену получить то, что ему необходимо. Еще раз, правда, позволю себе сделать оговорку, я исследовал это исключительно по текстовым источникам. Я не хотел бы здесь порождать инсуна. Я никоим образом не претендую на то, что я хорошо знаю рынок э, пикантного видео. Тем не менее, те вещи, о которых я говорю, они э, являются общедоступными, и та же Википедия предоставляет подобного стати подобную статистику. Теперь самое интересное. Э, если посмотреть на тенденции современного копирайта, можно увидеть, что то же самое уже применено для видео. То есть вот я привел пример несколько ресурсов, которые очень широко используют рекламную модель, модель подписки. То есть мы видим, что рынок легального видео движется по тому же пути. Музыка прошла этот путь еще раньше. Я даже убрал отсюда App Store, хотя на самом деле его попытка продавать песни поштучно, тоже была поначалу воспринята как пиратство. Но, наверное, самая яркая, яркая история – это пример Spotify, где его основатель потратил несколько лет жизни на то, чтобы пообщаться со всеми правообладателями и убедить их в том, что продажа через модели подписки она является самой актуальной и не ущемляет их права и интересы. Теперь, к чему это все я веду? Будучи юристом и основное свое время уделяя и избрав своей профессии изучение законов, изучение права и анализ того, какие правовые модели следует применять, я должен констатировать, что в современной модели, вот на сегодняшний день рынок объектов авторских прав далеко не полностью исчерпал свои рыночные механизмы регулирования. Поэтому механизмы ужесточения, принятия новых законов, которые бы позволяли вводили дополнительные процедуры блокирования сайтов, они не выглядят неуместными, они на самом деле оправданы, но они выглядят несколько преждевременными. Еще раз повторюсь, поскольку далеко не все рыночные механизмы на сегодняшний день исчерпаны, и это я говорю как адвокат, который как раз именно должен бы говорить об обратном и защищать те или иные новаторства в сфере законодательства. Все, спасибо большое. Питание есть? мое питание. Такая интересная тема и не мое петание. А мы я, вам благодарим. Я думаю, я не оправдал ожиданий по слайдам. А е. Yeah. Ага. Класс. Георгий Чумахашвили, интернет Копирайт менеджмент. Просто Артем, спасибо за интересную тему, даже при таких слайдах. Я единственное, что хочу добавить, что вот, например, к нашей компании, которая занимается удалением легального контента в интернете за все время существования компании, там 7 или 8 лет, обращались 4 раза к киностудии, которые делают такие фильмы. То есть они хотели удалять контент, но там вопрос не в том, что они не хотят этого делать, там вопрос немножко серьезнее, потому что, допустим, в Америке сервера с этим контентом легально можно держать только, по-моему, в штате Калифорния. И, соответственно, все производство хранится там. И мы просто представили, как это можно делать в русскоязычном сегменте, но ну, здесь очень много вопросов и очень много сложностей, потому что э, если, допустим, сам сайт в Украине не удаляет контент с таким видео, э, потому что нарушает авторское право, то убедить его удалить, что, мол, это порнография противозаконна, будет очень сложно. Это одна из причин. Еще существует много причин. То есть, если случаи желания защиты такого контента и есть, то они действительно единичны.